Эти новые видения тревожат меня. Одина вижу лишь я. Или в грезах о Свартальфахейме кроется что-то. У тебя... Твоя... Что было? Благодарю. От меня. Одина вижу лишь я. Или в грезах о Свартальфахейме кроется что-то еще. Пожалуй, стоит погреться у костра, немного прийти в себя и поразмыслить. Не стоит привлекать внимание.
принесла победа! Он был моим братом! Девять трав могучего ватана бьют по змее, человека кусающий. Это молитва? Заклинание? Последние фразы клятвы? Лишь незаконченный мной заговор. Thank you.
трудился при церкви святого Хада в Тамборте. Был монахом. Не стоило мне уходить. Святой Хад умер с топором в руке? Его чтят за то, что он избег топора. Жаль, что я не сделал этого сам. Не сошел с пути жестокой чести. Однажды о старых богах забудут. Боже, прости меня грешного. Тебя пожрут тролли. Я увидела венец у Лохани. Рядом с ней. Украла его. Бежала, спрятала. Уверена, теперь его жрут черви. Пусть правят старым Альбионом. Thank you.
Фризия ценит вас, язычники. Как и вы. Все мы пытаемся достичь совершенства древних. Язычники? В язычестве истина. Brutaikva!
опознавал человека, что мыл всех крыс Лендона. Он не спешил. Они любили его, а он их. Они жили свободно, но считали его слугой. У крыс есть свобода, но они жрут лишь объедки. Свобода трусов. Вальгалла для побежденных. Ожидаешь победы? Смерть уже близко. Лучше смерть, чем гнев владык. Надеюсь, магистр Магнус простит меня. Я так долго чтил его мудрость, его распоряжение. Ты недостоин. Истинный владыка тебя не простит. Никогда. Ха! Я обращу взор к Водену, Тиу и Тунару. Буду оборачиваться к тем и этим, пока не буду прощен. Будешь кружиться, пока не рухнешь за край света.
здесь правит король Альфред. А на улице холодно, вот. Будь в доме их бога. Ради этого мы льем пот и кровь. Мой пот — услада для древних. Мы жаждем пота войны, что так коробит слабого бога римлян. Молись кому хочешь. Ты не почувствуешь сладости Эля и свежести ветра после жаркой битвы. Чтоб тебе сдохнуть.
слуги божьи, одетые в золото с серебром. Такой блеск, что можно ослепнуть. А мы и ослепли. Ленний был нашим королем. Он видел все и сражался бок о бок с Артуром. С тех пор мы все слепы. Офа предал нас в Дейре. Теперь нам достаются лишь объедки. Крохи, что вы оставляете после набегов. Ты сам мечтал о набегах, о войнах? Да. Прощай с нашим лучом.
Бывало, я лежал среди холмов и молил Веству укрыть меня, чтобы завернуться в нее, как в одеяло, и лежать с Кернуном среди листьев. Укрой меня, незнакомец, и спой. Ты услышишь только лишь хруст своих костей под пятой. Всем нам конец! Нет тебе, трус. За Хрету, Эустре и Сеттере я служил истинным богам, старым. Смерть от твоей руки — честь для меня. В убийстве слава! Thank you.
Я часто просыпался, дрожа от страха. Надеюсь, он отступит. Прощай, тролли ждут тебя. Здесь лучше не шуметь.
Безвольный, твой час уже пробил. Мой меч пропал. Он там, на дне реки. Нырну за ним. Найду его. Или утону.
кусок и лишись серебра! Должны узнать. Накину капюшон. Thank you.
тише, Сёнин. Стань моими глазами, Сёнин.
заботился лишь о семье, о близких. Я люблю их больше всего на свете. Как же семьи, что пали по приказу Ордена? Они недостойны любви. Даны, да что вы знаете о ценности жизни? Твой топор тебе дороже всего на свете. Нет, я встречал много честных людей в разных краях. Но доказал, что твое сострадание не беспредельно. Как саксы нападали так на своих врагов.
Привет. Покупай смело, есть еще. Хороший выбор. Будешь покупать? Станешь сильнее, чем прежде. Я в таких вещах не разбираюсь. Прошу. Спасибо тебе. На этом все. Эти новые видения тревожат меня. Хоть...